конечно, не очень хорошо, что мы так. А? Чего? Где? Так охуенно.
хули ты, чувак, надо было под платформу, ёлка. Пиздец, надо было раньше. Ну ладно, чё. Тачка. Она подъехала и там встала. Где? Оттуда ехал и вот здесь возле этого дома. Сюда встала. Свистил. Погнали, погнали, на ту сторону перейдем, посмотрим, пройдут они.